Відзначено найкращих 15 представникам молоді, які активно беруть участь у житті міста, плідно працюють та з нагоди дня молоді. У середу у приміщенні міського виконавчого комітету було вручено подяки управління у справах молоді та спорту. Молодь привітала і провела процедуру нагородження начальник управління Ірина Сазонова, серед нагороджених директор дитячої юнацької спортивної школи юність Олександр Холодицький, перший заступник начальника Лозівської податкової інспекції Артем Уманцев, а також підприємці, заводчани, медики, залізничники, освітяни. Этот год был действительно очень плодотворен для меня, как для педагога, и для, моих учени... для моего ученика конкретно, с которым мы в этом году занимали места и на международных конкурсах. На второе место занял мой ученик, и это губернаторская премия. Дипломантами были международных конкурсов в этом году. В частности, конкурсы Харьковская облдежа администрация, которая проводит. Работаем, стараемся. Дети у меня молодцы. Любая награда в жизни, как, как награда, как поощрение всегда отдыхает на будущее, какие-то достижения целей, достижения поставленных задач, заставляет повы, э, себя повысить планку, которая и так была поставлена, но будем стараться выше и выше. Для меня это награда впервой, новое что-то, ну, всегда есть чему стремиться, я желаю всем гореть на работе, отдаваться по полной и всегда идти к цели. Цей випуск добіг кінця. Дякуємо, що ви з нами. Розвиток подій – справа часу. Ми триматимемо вас в курсі. Зустрінемось тепер наступного тижня. На все добре.